Играешь в танки? Подписывайся на мой канал Индомита Вот и обязательно прожимай колокольчик. Здорово, танкист, всем привет, с вами Серега, с вами Индомита. Сегодня у нас очередной обзор танков нашей любимой игры World of Tanks. Сегодня у нас на обзоре четверка, четвертый уровень, Великобритания, прем-танчик, средний. Вот, как он там правильно, АС 1 Sentinel. Вот такой вот агрегат смешной, луноход какой-то, да, прем-танк. Вот, полноценный гайд, разберем сегодня, что он из себя представляет, хорош, плохо, и предлагаю уже по сложившейся традиции начать с бронирования данной машины. Погнали! Итак, вот наша АС-1 Sentinel. Весь какой-то неказистый, ну давайте смотреть. 65 катки, 65 ВЛД, 66 люк мехвода, 65 центр, 65 башня, 65 маска, 68. Короче, ребята, он весь в профиль 65. Боковая броня 45, и это говорит, что в принципе-то для 4 уровня он будет вполне себе неплохо танковать. Но, по-моему, бьется через каток, да. На катке 86, ну тоже немало достаточно. В принципе, от борта будет танковать неплохо. Средний танк с броней 65. Так, выяснили, брони у него в лоб нету. Когда для 4 уровня все его будут сюда замечательно шить. Я имею в виду 4 и 5 левела, конечно же. От борта может еще танковать. Смотрим, что у нас с пушкой. С пушкой тут все плохо. У нас 45 альфа. И это говорит о том, что на этом орудии будет очень тяжело делать большой дамаг по настрелу. Прям реально тяжело, потому что всего лишь 45. 88 пробития основным 121 голдовым, что тоже себе, ну 88 еще ничего, 121 на голде, конечно, неплохо. Быстро заряжается, КД сумасшедшие, 2 секунды. Точность хорошая орудие 0.37, но сводится на стоке долго. Что касаемо оборудования. Сразу скажу, что танк очень медленно ездит, очень. Вот смотрите, мобильность у нас 64,4 вперед максималка, 22 назад. Вы скажете, о, круто! Но у меня уже стоит турбина, а так было бы 60. Но дело не в пиковой, вернее в максимальной скорости, а по ходу в удельной мощности на тонну, потому что этот танк никогда не развивает такую скорость. Максимум, что он набирает, это 40-42 км в час. Только с горы, видимо, я не пробовал на нем, конечно, кататься, да, он, наверное, разгоняется. А так-то 40 это его предел, и то он его очень медленно набирает, этот 40. Теперь дальше, что вообще полезно будет сюда поставить? Однозначно турбина, это не обсуждается. Это ему не нужно, это не нужно, это не нужно, это тоже не нужно. Средний танк можно поставить, но в принципе и можно без этого. То есть остается по сути нормально поставить оптику. Ну и наверное, как я поставил, самое верное, это турбина. Да, вы сейчас скажете, у него плохое сведение. Да, 2.2037. Может быть и стоит вот это поставить. Ну я поставил вентиль, который также влияет на сведение и, кстати, влияет на все остальное также положительно. По снарядам. У нас основной бронебойный летит 792 метра в секунду, что в принципе более-менее приемлемо. Голда у нас под кол летит почти 1000 метров в секунду, это хорошо. По движущимся целям будет стрелять более-менее точно. По снаряжению ремка, аптечка, огнетушитель, желательно автоматически. Я себе позволю поставить доп-паек. Экипаж у нас большой, у нас есть радист. Первым перком командиру лампу, всем остальным ремонт. Вторым перком всем боевое братство. Дальше качаете, как показано в таблице. Вот. Давайте посмотрим, что у нас пушка с УВН. Минус 10, комфортно УВН. Но поскольку у нас нет брони, этот УВН не сильно нам пригодится. Так-то в целом, да. По ХП у нас 570, ну, более-менее нормально, хотя могло бы быть и побольше, всегда хочется больше ХП. Мобильность смотрели по незаметности. У нас перк незаметности у большинства экипажей еще не вкачан, поэтому
Неподвижной машины у нас 22. Когда вкачается перк у всего экипажа на 100%, здесь будет 32, возможно 33. 17 движений станет где-то 23-24. Вот, по обзору у нас 437 метров, что вполне себе неплохо. Это с просветленной оптикой. По плюсам и минусам танков. Минус танка — это его бронирование. В лоб брони нет, только от борта может танковать. Минус. По подвижности танка максимальная скорость есть, но которую он в жизни никогда не наберет, даже если его другим танком подталкивать. Вот, это минус. Подвижность однозначный минус. Теперь по поводу незаметности, в принципе, плюс будет. Потому что незаметность этого танка неплохая, просто из-за перков такая вот. Обзор тоже плюс. По пушке у нее неплохая точность, но реально немножко долго сводится, да, и очень маленькая альфа. Пробитие хорошее только на голде. Вот, учитывая, что такая маленькая альфа, да, КД большое, но настреливать в отсутствие брони на корпусе будет очень тяжело. Поэтому такой плюс-минус. Вот, предлагаю уже отправляться в бой. Попробовать этот танк боем. Погнали. Так, перевал. Попали мы к 5-му левелам. Обзор танка у нас Sentinel. Там правильно как он, АЦ-1 Sentinel. Вот, Великобритания. 4-й уровень, средний танк, прем-танк. Так, 5-й, это плохо. 5-й. Ну ладно. У нас якобы хорошая подвижность в виде максимальной скорости, но очень мало лошадей на тонну. Сейчас вы посмотрите, как он стартует. Смотрите. Единственное место, где реально можно побухать без Он палева. просто не едет. Как будто это Черчилль 3. У нас максималка сумасшедшая. Больше, чем у многих ЛТ, настоящих ЛТ. Но, увы, такое себе. Интересно, где он может развить эту максималку? Под горой 100. Сашка, Ага. шпили-выли делать будем. Засандалили одному. Вот тут поломали. Варваром она фильтрует. Нормально посветили мы. Так, это. Сюда идите, Вася! Стоямба, я вас всех порешаю сейчас. По-русски научись говорить, Рома. Все. На тебе. Вот так, опусти от ниже плинтуса. Очень просто. Ты Я не гля. разбираюсь. Косарь насветили, 355 настреляли. И ничего я с этими товарищами сделать не смогу. Начальника пришел.
даже не Тоже мне пробиваю башню. стратегический объект. Так, а тут наш засвет. Других вариантов не было. Не все так пробиваю. просто, ребят. Ну не совсем Ой, я верно. вообще изранен. Все, хп нет. Шпили-выли делать будем. Я не растерялся, я же охранник. Че там Т6 медиум будет? Фугасами своими. Не, мне вылазить уже прям совсем нельзя. Приветствую тебя, брат, категорически. На чайника перевел. Молодой, горячий. Я ничего тут не сделаю. Только СТ6 медиум начнет фугас работать. О, он тоже 10 хп. Короче, жопа полная. Я в ловушке. У нас вроде победа. О, Шпили-выли делать будем. бежим! Ой, еще ему нанесли урона. На чайника пришел. Нормально, мой засвет. Вот, 1,5К насветил. Хоть так. Все убили. Вот это годно. Победа. Ну, ребята, не снарядами с нашей альфой пробитием, так хотя бы 2К суммарного урона. Почти, да? Там 1900. 2К суммы. Но говно танк. Подвижности нету. Альфа маленькая. Вот, брони нету. Почему нет брони? Почему нету брони? У нас же еле ползает танк. Короче, полное говно какое-то вообще. Мастер. Вот мастера нам дали на нем. Круто. Спасибо, ребят, за мастера. Мастероса взяли на этой какашке. Вот. А по урону у нас все плохо. А по опыту у нас все хорошо. На втором месте. То есть, благодаря вот 1640 даже насветили. Есть, прям реально есть 2К суммарного урона. Вот. За бой заработали чистыми 68 556. Все равно, в целом, танк говно. Объективно говно, потому что нет подвижности, и одновременно нет брони. Очень маленькая альфа на пушке, чтобы настрелять много урона, надо потеть. А потеть можно хоть когда какая-то что-то там броня более-менее вменяемая есть. Ничего нету, поэтому я этому танку ставлю однозначный минус. Пишите свои комментарии, есть ли у вас такая машина, как она вам заходит, не заходит. Вот. Ну, и, конечно же, ставьте лайкосы, подписывайтесь на канал. Я говорю, до скорых встреч, пока. Играешь в танки?
Подписывайся на мой канал Индомита Вот и обязательно прожимай колокольчик.